Вечное життя. Вечный Мат. Вітаю вас, дорогая, Да. Первая Ивана, пятая глава. И тут Господь нам говорит через Ивана, что Бог нам дал вечное життя. И это життя в Его Сыне. Иисусе Христе. Кто має Сына, має життя. Кто не має, Сына Божьего, не має життя. Господь нам дал. Но взяли ли мы? знаете, как отдаешь, а человек не берет. Значит, у него это нет. Поэтому питание. Будет в нас личное життя? Будет. Только оно будет или в пекле, или с Богом Отцом. Чтобы было с Богом дома. Есть вот вид поведи. Это життя в Иисусе Христе. Наполняемся Словом Божьим, драгоценные Благословит вас Господь.